Сегодня будем менять сцепление на вот таком вот маленьком триммере. Почему мы его меняем? Первое, лопнула пружинка. Можно было бы пружинку поменять отдельно, но здесь стерлись уже накладки. Поэтому мы будем ставить новое сцепление с новыми накладками, с новой пружинкой. Соответственно, для того, чтобы его поменять, нам надо посмотреть, нет ли там остаток пружин, механических каких-то этих частиц. Поэтому мы откручиваем винты, снимаем вот эту крышку. Вот, и проверяем, чтобы на магните нигде ничего не было прилипнуто, никаких остатков пружин, остатков металла. Смотрим здесь. Вот был удар по сцеплению, ой, по зажиганию. Но вроде бы все нормально. Теперь мы откручиваем свечку. Чуть-чуть подводим поршень повыше. Берем обычный канат и туда его запихиваем. Сколько сможете. Слишком, конечно, много тоже не надо. Ну, так, немножко подпихнули. Мы это делаем для того, чтобы нам стопорить магнит и открутить вот эти вот шпильки. Шпильки сидят на фиксаторе, поэтому крутить придется довольно-таки туго. Ага. Здесь осторожно, у нас две шайбы будет. Ну, здесь уже одна сломанная. Одна сверху должна была быть и одна снизу. Вот здесь видите две волнистые шайбы, которые прижимают нам сцепление, и упорная. Берем новое сцепление. Ставим всеми вот этими картинками наверх. Не так, а вот так. Вот. Подлаживаем шайбу. Берем наши шпильки. Ну, на которой была шайба, ее оставляем. Так как у нас в данный момент нет второй шайбы волнистой, собираем без нее. В принципе, как бы на качество работы это не особо повлияет. Единственное, может появиться посторонний небольшой звук. Но это как бы ничего страшного. Пока мисс одна шайбочка подержит. Затягиваем, конечно, лучше посильнее. Чуть-чуть я вытащу трос, чтобы его не оторвать. Опять засуну наш канат. И подтяну. Сцепление наше поменено. Устанавливаем назад крышку.
везде все должно защелкнуться. Болта ставим. Прикручиваем два верхних, которые держат нам пластиковый корпус. Устанавливаем на место свечку. Все. Вот она старая, вот она новая. Идем, устанавливаем палку на место и пробуем заводить. Всем удачи, пока.